Всем привет, мои дорогие! Это канал Лунное гадание на воске. Давайте сегодня посмотрим отливочку «Люди и события, меняющие нашу жизнь в лучшую сторону». Кто эти люди и какие будут происходить события? Думаем о хорошем. Не забываем подписаться, поставить лайк, как всегда, этому видео, написать комментарий. И начинаем. Люди и события, меняющие нашу жизнь прямо сейчас. Пусть в лучшую сторону. Опять вы что-то зарываете у куска земли, стоите и закапываете что-то в пирамидку. То, что у вас вызывало препятствия, то, что вас раздражало, заставляло преодолевать что-то, сейчас вы закапываете. Далее, смотрите, почему-то сидите на облаке. Вот какой-то вопрос, какой-то человек в вашей жизни, здесь о человеке, вас заставляет слегка иллюзорно относиться к нему или к ней. Вот вы все-таки на человеке, на этом облаке сидите. Не хотите уходить от своих иллюзий, от своей иллюзии. Кому-то настроено очень положительно, но не совсем от этого бы стоило. Более реалистично надо смотреть на вещи и на людей, вот в данном случае на человека. Я не вижу никакого негатива, я не вижу какого-то вашего разочарования. Однако сейчас вот есть идеализация кого-то. Вы так прилипли к этому облачку. Так, смотрите, мои дорогие. Во-первых, у вас здесь чемодан, мешок добра, цифра 1 и солнце. Знаете, здесь какой-то подъем в денежном плане. Может быть, вы собрали какую-то сумму, может быть, собрали или дождались, например, какой-то выплаты. Еще одна единичка прорисовалась, может быть, 11 или 11 числа, или через 11 единиц времени, или через 1, опять же. Но здесь самое существенное — это первый номер, благо, солнце, улучшающее вашу жизнь. Вы знаете, почему-то на расстоянии от этого мешка с благом сидите, боитесь подойти, притронуться. Может, какая-то крупная сумма, или пока еще не решили, куда ее потратить. Хотя здесь, знаете, по солнцу это всегда на цели, на какие-то наши неотъемлемые цели, неотъемлемые планы. То, что мы должны собирать, и вот ради чего усердно трудиться и получать что-то. Вот по этому солнцу выглядывает солнце, и вы начинаете эту сумму тратить. То есть куда-то есть, куда вложить. Так, люди и обстоятельства, которые меняют вашу судьбу сейчас. Смотрите. Сцена. Вы просто прижимаетесь к груди ангела. У вас в самое ближайшее время будет человек, который вас вот обережет, защитит. Рядом с вами человек-защитник. Не могу сказать пол. Здесь просто ангел. Человек, максимально вам желающий добра. Вы просто прильнули к груди и говорите что-то, высказываете. Вам есть что сказать по этой трубе. Вот высказаться, выговориться надо перед кем-то. Такой здесь момент. Вот две девушки, две женщины. Они к вашему ушку стремятся. Вот знаете, с вами двое людей, двое женщин или двое девочек, девушек будут пытаться как-то посплетничать о ком-то еще, рассказать новости, рассказать какие-то свежие сплетни. Вот по этим сюжетам что-то будет не совсем приятное. Вам, наверное, будет неловко слушать вот сплетни, разговоры о ком-то. Но это две заядлые такие, либо подружки, либо родственницы, вот придут, очень синхронно будут об одном и том же говорить. Так, люди и обстоятельства, меняющие вашу судьбу сейчас. Так, у кого-то раз сумма и два сумма приходит. Одна рыбка и вторая рыбка. Вот я бы сказала, что это деньги в семью, двое людей здесь. Но опять же, между партнерами, между двумя людьми, находящихся в каком-то положении, есть небольшое расстояние. Может быть, это не раздельный бюджет, а личный у одного человека и у второго человека. И тем не менее, эти люди вот в каком-то взаимодействии живут, тем не менее, и что-то есть объединяющее их. Смотрите, у вас в самое ближайшее время состоится разговор. Человек будет говорить о том, что у него или у нее что-то улучшается, что-то пришло,
какая-то сумма, возможно, какое-то улучшение в работе, какое-то улучшение в жизни. На солнце сидит. А вы будете жаловаться человеку о том, что вы какой-то вопрос с человеком другим все еще не решили. За вами он или она тянется. Вот здесь вы должны были встретиться, или должен состояться разговор, где вы делитесь своими успехами, вот сделано, и галочку ставите, и человек своими успехами сделано. Вот человек со своей стороны делает эту галочку, а с вашей стороны вот вы с человеком каким-то не разобрались, не договорились, не решили какой-то вопрос. Вот что-то, либо вы должны были сказать по этой птичке, но она лежит, либо поговорить с кем-то, либо договориться с кем-то, но вы со своей стороны вот как-то уходите от темы. Что-то вы либо не успели пока сделать, либо не хотите, отодвигаете этот вопрос. Но знаете, вы этого человека максимально поддерживаете в его улучшении. Вот, солнышко на вашей руке держится. Несколько сердечек вылилось. Давайте я их обозначу. Успешное улучшение душевных вопросов, душевных состояний ваших. Если была какая-то тоска, грусть, сейчас сердца говорят о том, что выглядывает солнце, какое-то прояснение. Вот самое главное — это разобраться в себе все же. Я здесь вижу ваше солнце. Вот вы стоите перед солнцем, и сердце у вас на голову капнуло. Вот какой-то, знаете, период, когда вы наслаждаетесь собой. И на фоне любви к себе, хорошего отношения к себе, принятия себя, люди вокруг к вам тянутся. По крайней мере, в душе у вас гармония. Такое бывает, когда есть подкрепление внешнего мира. Не просто внутри у вас что-то сложилось, что-то хорошее приключилось. Есть подтверждение во внешнем мире. Может быть, кто-то делает комплименты, может быть, кто-то вам скажет, насколько вы хорош или хороша. И у вас вот два мира, два слоя сошлись. И в душе гармония, и внутри есть, и внешне есть подтверждение в этом мире о том, что все сейчас гармонично развивается в душевных вопросах, в душевных делах, сердечных делах. Так, люди и ситуации, меняющие вашу жизнь. Вырисовался мужчина, человек, у него внутри рыбка, опять же, либо эмоциональный человек, либо вообще какой-то творческий человек, либо, опять же, водной стихии мужчина. Вот знаете, он вам кладет в руку что-то. Вот вам какой-то мужчина может говорить, у него здесь поступление какое-то сперва, либо буква «С», либо буква «С», либо какая-то... Вот кого-то приходит сумма, и он вот с вами делится. Какой-то мужчина, назовем его водным, эмоциональным, он с вами делится тем, что пришло. И внутри, знаете, он мог вам в прошлом обещать что-то. Может быть, ваш должник начинает выплачивать что-то, или какой-нибудь родственник или друг делится чем-то, что ему пришло самому. Так, что еще? Вы смотрите, у вас здесь внутри, на теле, знаки, по двоечке это происходит. Вот не обижайтесь, для кого-то совершенно не близко, но здесь вы могли либо в прошлом, либо сейчас заниматься какими-то ритуалами для привлечения, так скажем, денежного потока. Вот то ли молитву почитать, то ли какой-то ритуал сделать, то ли желание загадать его куда-то отпустить. И вот взаимосвязь денег от чего-то ритуального, вот эти вот все стихии, которые у вас в теле отобразились, еще и по двойке. Вот у человека какой-то импульс, какое-то действие совершал человек в сторону финансов, в сторону повышения финансов. И вот резкий скачок. Либо возможность прорисовывается заработать, либо на самом деле действенный ритуал какой-то. Если так, то поделитесь обязательно. Так. Вот улучшение в якорных вопросах. Раз, два, три. Вытягивайтесь откуда-то.
из спектра темного к солнцу. Так много солнц сегодня в отливочке. Вытягивайтесь из рабочих вопросов. Вот то, что вас заставляло чувствовать себя в болоте, в рутине неприятной. Вы сейчас к солнцу, к лампочке стремитесь, к свету. Вот какой-то рывок, качественные улучшения в рабочих, в деловых вопросах трудоустройства, то, чем вы занимаетесь непосредственно. Вот смотрите, опять же, кто-то вам опять будет говорить: решай, решай. Вот видите, подкрался с левой стороны и вам говорит об этом молоточке. Решайся. Вы думаете много. Так. Что у нас под домом? Точнее, в доме, под крышей. Вот под крышей какой-то вы то ли букет теребите, то ли какой-то гостиниц, вот что-то светлое. Здесь в виде цветка. Может быть, это прошлый подарок, и вы о них вспоминаете. Но опять же, удочка. В доме благополучия, в доме благосостояния, в доме какое-то накопление очень приятного для вас характера происходит сейчас у вас. Помимо вот чего-то, что очень приятно поддержать. На что-то вы смотрите, какой-то подарок, какой-то гостиниц. Кто-то вам вручает, или вы для кого-то готовите. Но я вижу, что он в руках у вас находится сейчас. Так, люди и события, меняющие вашу судьбу прямо сейчас. Вот здесь вопросы опять либо вашего начинания, либо вашего дела. Вы спрятали от меня ребенка, защищаете ребенка. И знаете, вот из этого вопроса раздвилочка выходит. Какое-то решение принять либо в вашем ребенке, либо в вашем начинании, в вашем деле. То, чем вы занимаетесь. То, что непосредственно вашей активности касается, вашей инициативы. Развилка пошла. Опять выбирайте путь действия туда, либо туда. Как действовать, как поступить, как себя вести в этом вопросе, что решить, что выбрать. Вот с одной стороны, улучшение в этих вопросах финансовых, потому что рыбки приходят однозначно, но с другой стороны, почему-то, знаете, есть сомнения. Вот вы здесь от одной головы пошли лучи в одну, в другую, в третью, в четвертую сторону. Какая-то разная, знаете, распыленность. Может быть, опять же, приходят деньги, но так много трат, что это не успевает вызвать удовольствие. Не успеваете вы насладиться этими деньгами, которые приходят, потому что несколько трат. Я вижу, что вы на что-то расходите эти лучи в одну сферу, в другую сферу, в третью сферу и так далее. Но рыбки однозначно есть. У вас, знаете, какие-то здесь сомнения опять. Куда потратить, может быть, куда вложить впервые, на что потратить, куда деть эти деньги в приоритетную очередь. Так, мои дорогие, я могу сказать, что здесь вообще по этому силуэту у вас могут вспыхнуть какие-то очень резкие чувства к кому-то. Вот здесь сердце, оно в рваных краях, и все в огне. Страсть, химия вот взыграет в сердце. Может быть, на какого-то актера вы смотрите и влюбляетесь, или на актрису, опять же, или какого-то человека вы видите в первый раз, и резко вот такие ощущения, чувства, эмоции, бури эмоций, море огня вызывает у вас человек. Совладайте, пожалуйста, с этими эмоциями, потому что я здесь вижу, что будет попытка как-то действовать в эту сторону. Вот такое количество огня, оно обычно побуждает к действию, к первому шагу и так далее. Поэтому будьте, как говорится, благоразумны. Пусть эмоции соседствуют с чем-то рациональным всегда. Всегда хорошо держать баланс. Но по этому силуэту вот химия, физика, страсть, эмоции, вот резкое ощущение огня внутри себя, вот в этом сердце. Мои дорогие, пусть вы испытываете самые положительные эмоции, пусть все негативные сценарии, весь негатив останется только в этой отливочке. Самых положительных эмоций и самых положительных вам людей рядом. Всем светлого дня, всем прекрасного настроения, мои дорогие, всем до встречи, всем пока-пока.